А малинка в какую цену у вас? Малинка 50 кило. 150. Ребята, всем привет. Город Киев. Снова у нас ярмарка. Какие? Букетик. А и сколько такой букетик? Сколько букетик? Скільки вам не жалко? А, то есть Вам вы надо? как? Давайте договоримося. Нет, я хочу просто цену узнать. А? Цену вначале узнать. Це... Цена, да. Ну тут 11 штук дам за 100 гривень. Даже уступлю. 11 штук 100 гривен. Ну, то есть штучка получается 10 гривен. Да. А це по 15 Мгм. штучка. Хорошо, спасибо. высокие. Сейчас я пройду, посмотрю еще. Спасибо большое. Я так и знал, что вы так скажете. Всем привет еще раз. Вы только посмотрите, что у нас сегодня выходной день, суббота. Что у нас происходит? Это настоящие, да, цветы? Город Киев, улица Ревудского, Дарницкий район. Традиционная ярмарка у нас. Вы посмотрите, какие бутоны цветов. А как это называется? Шикарно, просто шикарно. Вроде как не настоящий. Это вот растение, да, так выглядит, а потом это бутоны. Не знаю, красиво. Мне очень понравилось. Чего только нет. Меня, как всегда, интересуют цветы. Овощи, фрукты, кабачки, редис. Цены потихоньку растут. Сегодня даже на ярмарке у нас есть мясная продукция. Я вот сейчас проходила, мясо, сало, все есть. То есть уже как бы разрешено к продаже. Температура воздуха по-прежнему жарко. Баклажаны очень сильно упали в цене, вообще практически даром. Це тільки в нас поки. Не так, що не впали. Не впали. Ще поки не впали. Как же ж не впали в цене? Были по 50, сейчас 20 баклажаны. Ну, сейчас спросим здесь. А какая цена у вас на баклажаны и на перец? 35-70. Красный перец 70. Ну да, как бы на красный перец цена, я считаю, высокая. Так, традиционно у нас здесь изделия из металла. Сейчас очень-очень популярные, да, все подобные мангалы, подобные казаны. А орешки какая цена? 200-170. Килограмм, правильно? 200 гривен чищенный орех. Килограмм. Но это, в принципе, и недорого. Це бабочка, четверть, кусочок, це дешевше. Мгм. А, то есть вы имеете в виду бабочка, целое ядро, да? Ну, да, половинка. Мгм. Це четвертушка там. Ой, я что-то никогда не обращаю внимания, какие они, целые или не целые. Так, что меня интересует? Меня интересует мята, меня интересует слива. А слива какая цена у вас? Слива 60 гривень кілограм. Ну, красивая слива 60. Я по 40 покупала. Сейчас пройдем посмотрим. Малосольные огурчики. Це ви кожна виходні ходите, так це кореспондент чи як? Сладкая? А какая цена? 250. 250. Это молочная продукция. А это сыр типа адыгейского, да? Вот это. Да. И какая цена килограмм? 350. Думают, что это брынза, а это типа вот адыгейского
сыра, ну плюс-минус. Но это можно и лично дома самостоятельно приготовить. Абсолютно сложностей нет. У меня подруга очень хороший вообще сыр готовит фета. А сколько чеснок? 20. Штучка 20 гривен, да? Вы так красиво сделали, прям вообще как в виде цветочка. Мгм. Видите, какой красивый чеснок. Штучка 20 гривен. Сухой вообще. Красиво. Ой, здесь и комнатные цветочки. Конечно, все пройти и показать невозможно, потому что сегодня вообще такой грандиозный бум. А яйца домашние какая цена у вас? 70. А перепелиные? 50. Ой, и творог. А творог? 50, 170. Лук 20 гривен килограмм, морковь 20 гривен, яблоки 10, слива, я вам сказала, что 60, но это как бы дороговато. Огурцы какая цена? 60? Ну это хорошая цена, 60, потому что уже по 80. Цена на огурцы постепенно растет. Помидоры 60, помидоры 70, 100 в зависимости от сорта. И вот такие вот красивые за 50. Огурчики 60. А кристалл какая цена? 50. Ну, это хорошая цена. Так, сейчас пройдем по мясу, глянем, что тут почем. Это уточка, да? Уточка. Какая цена? 160. 160 килограмм, правильно? Да, А печень? 60. Мгм. А скажите цены, пожалуйста, на мясо. Сколько вот это вот? Это баранина? Баранина, 150. Баранина 150. Баранина. Може і буде ярмарка, ніхто не знає. Вони під вопросом. А я вам А давала сколько свій косточки телефон? эти? Ребрышки? Давайте ми 120. стикуємося по телефону, брати там М'ясо чи не 250. брати. Воно важке. 700 Мясо 250, 200, да? Розумієте? А я запишу, позвоню вам. Якщо ви на ярмарці, то я... А скажите, пожалуйста, цены на мясо назовите и сало. Ви Ну, примерно, плюс-минус. Я на телефон еще не кажу. Вы кажете? А сколько биток вот такой вот? Это свинина, правильно? Сколько? 170. 170. А вот такая вот вы мякоть. Яка? Вот это, вот это. Я Задняя просто- часть. Да. Сколько? 170. 170. А сало? 140. Мгм. Ну, красивое сало. А скажите, пожалуйста, цены. Вот на такой кусочек сколько? 150. Ну, хотя бы, слава богу, что есть мясо хоть на рынке. Потому что киевляне уже соскучились за мясом. На той ринок закрий. Что вы говорите? М'ясний закрий, що на той тиждень. Какой мясной? На наступний тиждень, суботу, м'ясного не буде. Здесь, да? Это просто сейчас, да, разрешили? Ну так правильно, так мы все голодные здесь. Вы что? Так все же голодные, вы же понимаете. А сколько вот такой вот кусочек? 200-180 смотря. Ну цены, в принципе, на мясо какие были, такие и есть, да, плюс-минус? Да. И вот такой вот. 170 і 160 лопат. Ну нормальные цены, и торг еще и уместен, как всегда. Это баранина, девушка, или говядина?
Говядина? Баранина? А какая цена вот этих ножек? 150 гривень. 150 гривен. Баранина. Видніки брав, слухай, так це ж хлопці у вас Цена на яйца 34,90, 33, 29,90. Вот такие вот смайлики. Хорошо, что хоть есть яйца. 110, 215. Из супермаркета пропали яйца. Тому що на фермі несуться. А, На фабриці. ну я не знаю, у меня мама в Ашан ходит уже неделю, именно торговую марку, которую покупаем, их нет. Там немає тої якості. Так, перепелиные, получается, коробочка 55. Видите, на фермах нет яиц, соответственно, и в супермаркете нет. Скажите, пожалуйста, цену на сало. У вас оно такое 200 красивое. оце. Мгм. 200 гривень. То есть 200 гривен это когда есть прослоечка І мяса. черевина така. Да, Сала да, да. нечистого нема взагалі. Мгм. Все красиве таке є. Ось дивіться, який гарний шматок. Это вообще шикарный. Так в духовочке запечь с Ось чесноком, сюди ще й правда? м'ясніше для духовки є. Дивіться, Да, да, да. спеціально. Лишь бы только хозяйки готовили, правда? Да, не те Чтобы слово. вдохновение Не было. те слово. Да. Биток, м'ясо. Косточки по 5. Так. И вот такая вот. Ой, 40 гривень не обрізна. мгм. Обрізна по 30. Без щеки. Как раз на холодец, правда? А холодець уже голяшки по 50 гривень продані. Вже нема нічого. Ну на холодець то піде. Но самое главное, что есть сало. А это уже даже подсоленное, красивое, да, тоненькое. Дивіться, я вам покручу. Сало дуже смачне. Да, да, да. Приїжджайте. Сало, м'ясо, підчеревинка, хлопці, дівчатка, докупляємо. Так уже большая часть распродана. Мгм. Не, ну что-то выбрать можно. О, кстати, сердце. Сердце какая цена? 100 гривень кіло. Отут 113 гривень за сотню заберете, якщо хочете. Но это мне надо у мамы спросить. Спитайте. Оце за 100 гривень. тут. Язик Да, продає. это они покупают на этот, на салат они. В салат Тоді да. добавляют, да. Очень классный салат получается. С соломкой, отварной. Я знаю, це часто да. мене беруть його. Да, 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 да. Таке гарне. Но это у нас дома. Гурманы. Спасибо вам большое. Да. Це по 200 підчеревина. Вы только посмотрите, какой шикарный выбор сала. Мы все соскучились за салом. А какая цена у вас? Скажите цену. 150 і 50. О, так это хорошая цена, 150, там по 200, да? Отличная цена. Это говядина, да? И сколько такие ребрышки? 280. Все есть. Що надо? Ну скажите цену на мясо. Ну, наверное, плюс-минус одинаково, да? Як то одинаково? Не одинаково? Сколько такой кусочек? 160 гривень. Ну, хорошая цена, да. Сейчас я сало крупным планом. по 150. Почеревочка по 200 гривень. Спасибо. Да. Но море сала сегодня. А сколько такие вот ребрышки? 300. 300. Это говядина, да? Да. Ой, а мякоть какая красивая. Така по 300, така 280, така 250. Угу. Ну, красивая прям такое. Крупным планом. А вот эти, это на холодец, да? Качалочка Да, да. 230. 230.
Посмотрите, какое красивое мясо. 160, 170. А сало? 150. Сало 150. Виноград Одесса со скидкой 140. Смотрите, какой красивый. 120. Нектарин 120. Ой, какое сало шикарное. Здесь вообще... Как называется? Шикардос. А. Давайте попробуємо. Нет, я пробовать не буду. Вы мне лучше цену озвучите, скажите, пожалуйста. Сейчас я крупным планом возьму, да. Сало 180. Ну, красивое сало. Смачне. Да. Правда. И на мясо скажите, пожалуйста. На вот такой вот кусочек. Мясо Да. 170. 170. И ножки. 10 гривень. По 10 гривен ножки? Ножка 10 гривень. Ну, вообще даром, правда? Угу. Ловите момент. Ой, и колбаска. Боже мой, какой ажиотаж, вы только посмотрите. Сегодня как никогда. Наверное, все-таки, когда продается мясная продукция, то людей, наверное, покупателей больше, нежели когда овощи и фрукты. Девушка, какая цена на сало? Скажите цену на сало, пожалуйста. Не хочеш теж в телефон цілий остав? Видите, какая агрессия бывает даже. А малина какая цена у вас? 150. Торчит. Это, оказывается, норма на сегодняшний день общения. Вот так вот бывает. Ну, лучше не реагировать. И вообще не противоречить. 157. А почем килограмм сала? Почем сало? Сало 180. Ну, это такой вот потолще, красивые кусочки. Ну, цена плюс-минус у всех. Ну, расхождение где-то может быть в 10 гривен. А это рулька, да? Сколько такая рулька? Рулька 50 гривен. На Дарницком рынке мы спрашивали 40, ну, плюс-минус. Вот так вот. Огурцы какая цена? Огурчики какая цена у вас? 70, 60 и 50. Угу. Есть люди, которые позитивно реагируют, коммуницируют, общаются, а некоторые вообще. Комментарий вы услышали. Так, цена на мед. Ой, а здесь какие красивые кусочки мяса.
Кубаша отак 50, 20, 40 і отак 50. Бери собі собі, я да. Девушка, а сколько такой кусочек вот такой? да? 160 задня. 160, очень красивый. Да, це по 200. А это на биточке, да? Вот это? Да, 180. А можна? На биток 180. Ну, цена на свинину довольно-таки даже приятная для сегодняшних цен на сегодня. Якраз бабочки такі залишилися. Це маринують, там посолили, поперчили. З цибулькою, ну хто як любить. Саме більше хочу. А это мякоть на гуляш, да, у вас? Вот это Так, вот? 130. На гуляш, смотрите, какие шикарные кусочки, 130. Це все, що залишилося. І така по 80. У мене коробка це жорстче вже, мабуть, буде. А то сало, которое вы назвали 80, да? Да, це 80. На зажарку, на перекрутку. Угу. Поїсти така буде чуть-чуть жорсткувата. Ну, вот такие вот кусочки сала по 80. 150. Ми працюємо 167 місце тільки з домашнім товаром. Тільки Ой, з у вас домашнім. кролики. А какая Цей цена на кролик, а кролик? який кролик? Цього, що посередині, да? Так, А надіюсь, сколько килограмм кролика сейчас? 230. Здравствуйте. 200 сколько? 230. 230. Гляньте, які кролики. Да Гляньте. я знаю, они у вас всегда Да, стерильные. У нас Знаете, все в ідеалі. мы знаем. Не дозволяємо чіпати покупцям товар. Це мухам маєте? Ні, і покупцям. А Я курица сам какая? кручу, показую, розумієте. $475 гривень. Так, а там було у нас 255 здається, ну 475 і 290. Ой, казали, наче менше. та ні, та ціна не та. 475 кролик. 255. А тут вже там. 475 здається. Да. І 255 на помножу. 475 і 255. А курочка вообще-то 5. Курочка 150. Так, що вам ще по одному пакунку? 150. Да? Що би це добро води? Саме хочеш, це нові шашлики роблять. Типа як це. Не треба нас знімати, пожалуйста. Добре. А у вас почем такой кусочек? М'ясо 170. 170 свинина. ТНТ, прищепки. Здесь баклажаны 20, 30 гривен баклажаны. Кабачок. Полторы. А кабачок в цене сейчас. Ой, какие персики красивые. А цена на персик у вас? 95. Это местные, да? Шикарный персик. Нет, ну у вас просто еще идея в корзине, такой урожай. Что-то я иду дальше, и сало все красивее и красивее. Скажите, пожалуйста, цену на сало. Наверное, у вас самая красивая на рынке, сколько я прошла. 200, 180, 150. 200 это какое? С мяском, да? З миску. Угу. 200, 180. А вот такие вот ребрышки? 170. 170. Тікток знімаєте нас? Вас не снимаю, я мясо снимаю. Вас тоже снять? Ні, нас не треба. Нет? Його, а його треба. Не, ну вы красивые ребята. Могу снять. Боже мой, сколько мяса. Это говядина, да? А сколько такой кусочек? 300 гривень. Ну, красивая говядина.
Крилятинка молоденька підходимо. М'ясо, кишечка, сіль, перець, чорний мелик. Ребят, вы только посмотрите, сколько людей. Я не знаю, я просто аж растерялась. Мясо, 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 сало, сало. Даже как-то мало обратила внимание на овощи. А сколько такой огурец? И крупный, и мельче, да, 80? А по чому укроп? Укроп по 30. Укроп по 30. Цена на яйца. Жара одолевает, все пьют квас. А творог какая цена? Творог? 160. Творог 160. Это фермерский творог, но есть еще домашний. Оце 170, а то 130. На 47 гривень. 130 творог этот. Сулугуни 280, сметанка 50, творог 110. Ежевика 110, персик 70. Так, мне нужна слива. Я что-то увлеклась ценами на мясо. Красный перец, цена гораздо выше. Ну, сейчас просто бум на заготовки на зиму. Кто любит эту тему. Поэтому многие домохозяйки делают заготовочку. Соленья, салаты. Пользуются возможностью, пока есть еще электроэнергия. Эту неделю хотя бы хоть как-то. Здесь копчености в холодильнике. Ой, голубика. Чуть-чуть добавлю, буде. Конечно. Кіло 450. Ну, это вот эта столичка. Голубика по 100, малина 120, а слива здесь по 55. Дыня 40 гривен килограмм. Персик 130. На вас чи на мене? А этот персик 50 килограмм. Это местный персик, да? Я не знаю, звідки він час. Не знаете? Слива 45. Ну, красивая слива.
Ой, а мята почем у вас? Мята 25. Наконец-то я нашла мяту. Сейчас я подойду куплю. Огурчики. Сколько огурцы? Ну, огурец сейчас растет в цене. 80 гривен. Вот такой вот маленький огурчик красивый. Слива. Слива 30 гривен килограмм. Такая поменьше. Море голубики. Голубика 100 гривен. Сейчас я попробую. Ну, вообще шикарная, сладкая. Уже именно такая вот созревшая максимально, просто медовая. Так, цена на яйца 30 гривен. Ну, тут сразу галерея. Можно картину купить. Цену не спрашиваем, потому что не разрешает художник. Венгерка 38. Это уже венгерка поспела, да? Виноград уже есть. Подешевле. 95. И без косточки 100 гривен. Темные сорта. Цена на арбуз. Можно четвертинку, можно половинку, можно целый. А картофель какая цена? 30 і 25 меншенька. 30 гривен картофель. Ілечко, не знімайте мене. Не надо. А какая цена на помидор вот этот вот? Оці по 40. 45 помидоры. Ну, такие шикарные, красивые. Угу. Може, треба ще додати? Тут 300. Це настоящий. Персик по 70. 5 минут варится, 6 минут бесплатно. Чеснок 130 за килограмм. Голубика 80. Така величезна луга. Ой, очередь такая за домашним продукцией. Абрикос 80. А вот такой вот абрикос, такая цена какая? Вот это, тоже 80, да? 80. Персик 50. Ваші кончились. Я як сиплю, то може попастися, ну 4 штуки такі. А так все на хороше. Ежевика 100 гривен килограмм. Сладкая? Да. Можно, да, пробовать? Да.
А малина какая цена? По 100 гривень, девушка. А відео не да. А от твоя чула. 20 минут. Другою. Голубика сейчас очень-очень сладкая. Настолько спелая. Яблоко 35. Вам тільки сливи? И слива 45. Груша по 30. Это летний сорт.